Ребят, извините, если я так говорю, но наши девушки, не все, конечно, но большинство наших девушек, позор. Кое-что случилось, когда мы были в аэропорту, там в Эмиратах, после отдыха в Дубае, собирались домой. Девушка русская меня обзывала урод. Я не хотел об этом говорить, но сегодня что-то подобное произошло. Я решил об этом говорить. Смотрите, я когда-то вам говорил, что единственное, что могло меня заставить покидать Россию, уехать из России или свалить из России, это наши девушки. Слава Богу, я нашел прекрасную жену. Тем не менее, наши девушки, они позорят нашу страну. Ребят, смотрите. Перед тем, как я вам расскажу, что произошло в Эмиратах, в аэропорту в Дубае, я вам расскажу, что произошло сегодня. Почему я решил об этом говорить. Смотрите, сегодня, поскольку мы не знали, где мы будем праздновать Новый год, либо в Сибири, либо в Москве. После отдыха в Дубае мы решили, мы поняли, что нет, мы не поедем в Сибирь. Поэтому только сегодня, 31 декабря, 31 декабря мы решили купить елку. Мы поехали за елкой. Вот зашли в магазин, пока я купил елку и гирлянды, жена пошла за игрушками. Она пошла с старшую дочку. Ей 3 года. Значит, я остался там с сыном, ему 5 лет, и грудничком. Ей 9 месяцев. Я взял елку и гирлянды. Знаете, такой день, такая большая очередь. Я видел, там стояли 2 девушки. Я пошел, говорю, что девушки, пожалуйста, у меня только 2 предмета. Дайте, я быстренько пробью. Они говорят, что у нас тоже нет, у нас тоже 2 предмета. Я говорю, что девушки, смотрите, а я с маленькими детьми, даже грудничком. Они говорят, что нет, ничего страшного. Ничего страшного. Я там, у меня грудничком здесь, у меня сын на руке, у меня там еле-еле держу там елку. Просто девушки говорят, молодые девушки, ничего страшного. И что еще больше позорно, за ними стоял мужик. Мужик мне говорит, что не переживайте, я вас пропускаю. Вот, мужик. Недавно я сделал ролик, где штрафовали мою жену за то, что она использовала мою карту, хотя я не понял зачем. И тогда это была девушка. Моя жена часто, она не появилась, часто она ездит так. Мужики контролируют ее, никто ничего не говорит. Мужики. Но я видел, девушка останавливает маму с грудничком, чтобы проверить карту. Обычно, если есть такая проверка, это может быть в мере безопасности, а не чтобы проверить. Но девушка, вот, видите, что? Ребят, хорошо, я вам сейчас расскажу, что произошло там в Дубае. Мы отдыхали, мы уже там собираемся домой, нас забрали с отеля. Поскольку у нас семья большая, у нас была отдельная машина. Другие туристы, которые там отдыхали, они все сидели на автобус, большой автобус. Мы приехали первыми в аэропорт. Приехали в аэропорт первыми. И пока искали тележку и так далее, другие еще не приехали. Ставили тележку, вот только так они приехали. Мы зашли с тележками, там багаж, у нас там много багажа. Зашли в аэропорт. И была ленточка. Пока стояли там, разобрались. Вот женщина, девушки, они прошли, так стоят перед нами. Когда открывают ленточку, чтобы пропускать, девушки начали, я еле-еле успел
пройти. Я прошел, женщина была перед мной, и другая женщина, девушки прошли перед мной, девушки. И одна девушка за мной, потому что я успел там. У нас 2 коляски, багажи и 3 маленькие дети. Я сидел спокойно, пошел там, сидел, стоял. И женщина, которая стояла перед мной, она говорит, что, пожалуйста, пропускайте девушку за вами. Что она со мной. Она это говорит, что она со мной. Я что, вообще вы нормальные, вы пришли, вы нас встретили. У меня здесь 3 маленькие дети, вы хотите... И девушка, пока она говорила, девушка сразу прошла. Я говорю, жене, хорошо. Я взял. Потому что я такого не люблю. Я такой человек. Если это конфликт, я готов к конфликту. Я сказал жене, вот, я взял свои багажи. Все взял, прошло, проходил мимо все. Поставил багаж вперед. Проходил, когда я взял первый багаж, я хотел пройти. Одна девушка, это еще другая девушка вообще, стояла перед мной, она меня толкнула. Я говорю, что с вами? Она меня толкнула, я говорю, что дайте мне пройти. Она говорит, что не наглейте. Я говорю, что кто здесь наглеет? Вы пришли, вы нас встретили в аэропорту. У меня 3 маленькие дети. А это я наглею. Она начала, я говорю, что пропускайте меня. Там, я взял, она мне говорит, что вот такой-то урод. Я ей говорю, что... И перед этим, когда она здесь говорила урод, она говорит, что... Я говорю, что вы смотрите, у меня маленькие дети. Она говорит, что у меня тоже есть дети. Она была там без ребенка. Я говорю, что где ваш ребенок? Она говорит, что дома. Я говорю, что тем более у вас есть ребенок. Я ей говорю, что вы мать. И вы обзываете отца, кто защищает своих маленьких детей. Вам не стыдно? И мы были за рубежом в другой стране. И это произошло. Ребят, смотрите. Я прошел. Все там, вы знаете, там есть арабы там в Эмиратах, там, местные, которые работают в аэропорту. Они смотрели. Когда я прошел, они все смотрели на меня как герой. Потому что они не понимают, как девушка может. Потому что все видели. Даже если меня пришли, обычно даже в наших аэропортах здесь, в России, всегда написано, пропускайте беременных, родители с детьми, маленькими детьми. Это так. Даже в автобусах, в метро. Это так. Это по-русски. Это даже не только по-русски. Это по-человечески. Но когда наши девушки себя так ведут, и она мне говорит, что я тоже мать, у меня тоже ребенок. Тем более, еще хуже. Еще хуже. Лучше бы, что у нее даже нет ребенок. Я могу понять, что она не знает, что такое иметь маленьких детей. Потому что если у тебя есть маленький ребенок, ты понимаешь, что это такое. Когда ребенок хочет писать, он не понимает, что здесь нельзя, и так нельзя, так. Он не понимает. Когда ребенок грудничком хочет кушать, она не понимает, что здесь не... Вот. Поэтому мы пропускаем, чтобы все сделать. Сколько там ребенок, они не писали, там, или не ела, там, маленькая, там, 9 месяцев. Я хочу все сделать, чтобы мы пошли, жена, кормила и так далее. Она говорит, что урод. Меня там смотрели как герой. Я ничего, я просто... Но, ребят, я защитил своих детей. Просто это позор. Понимаете, наши девушки. Вот, смотрите, ребят, если надо было только смотреть на наших девушек, никто бы не захотел жить в России. У них только красота и ничего. Они красивые. В голове ничего нету. Подражают Западу. Себя ведут безобразно. Себя ведут безобразно. Девушка сидит там, видит отца с грудничком, и маленький ребенок, елки, ничего страшного. Девушки. И другие не пропускают. Они даже приехали в аэропорт, меня встретили там. Я им говорю, что вы меня встретили. А почему вы не были там на месте? Я говорю, что как? У меня... Ребят, понимаете, что это позор? Это позор.
Когда я вижу эти, я говорю, что куда катится наша Россия? Мужики, наши мужики защищают страну. Защищают страну. Некоторые даже насчет своей жизни защищают страну. Защищают. А наши девушки себя ведут так. Ребят, скажите, девушки, скажите мне, вам не стыдно? Вам вообще не стыдно? Вы сами знаете, как я люблю Россию. Вы знаете, я обожаю Россию. Но наши девушки это позор. Нравится вам, не нравится, я говорю. Нравится, не нравится, я вам говорю, ребят. Здесь это другое, есть много разных инцидентов. Я просто, я вам то, что произошло, там еще это было пару дней назад, я об этом не хотел говорить. А сегодня я пошел в магазин, нет, ничего страшного. Девушки, пожалуйста, пожалуйста, не позорите нашу страну. Пожалуйста. Я вас умоляю. Смотрите, как... Ребят, когда мы гуляем, мы путешествуем с детьми. Смотрите, как пожилые люди, бабушки, дедушки, когда они нас встречают. О, не думайте, здесь хорошо. Вот, смотрите, возьмут ребенка. Даже в самолет был какой-то там. Даже мы успели в самолет. Все в самолете были со мной. Эти девушки, наверное, она потом спряталась. Русские, мужики там были. Все поняли, что нет. Что такое? Что такое? Безобразно. Когда мы путешествуем, мы встречаем нормальных, адекватных, хороших людей. Но иногда когда девушки себя ведут, понимаете, что когда вы не пропускаете родителей с маленькими детьми, какое представление даете? Если, особенно за рубежом. Из-за того, что пока мы отдыхали в Дубае, потому что несколько раз ездили на пляже, пока ездили, у нас были 2 коляски. Мужики постоянно помогали, потому что в нашем отеле были русские. Наши русские мужики помогали. Они помогали. Мужики в коляску, вот, возьмут там коляску. Были девушки, которые тоже помогали. Были женщины, девушки. Я не говорю, что все девушки такие, я вам говорю. Есть мы встретили очень хороших женщин, девушек. Очень хороших русских. Их тоже много. Но некоторые молодые, головы, даже не только молодые, бывают тоже некоторые старшие. Они себя безобразно ведут. Когда тебя... Если у меня проблем с девушкой, да, потому что до того, как я поженился, это была проблема, которая у меня была с девушками. Я говорю, что из-за этого я могу. Но сейчас я вижу, что девушки даже с детьми себя так ведут. Это уже не проблема со мной, это с детьми. Что это такое? Потому что тот день, когда жена была с маленьким ребенком, меня там не было. Но девушка ее штрафовала. Мы в аэропорту ждем, нас там меня обзывают, урод. Сегодня в магазин, о, нет ничего страшного, я с маленьким грудничком. Девушки.